Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Congratulations! Мы же умеем, скажи, а мы вот так фигушку же умеем показывать. Вот так. И все. Да? Вот, вот, скажи, отобрали уже. Вот фигушку, да? Вот фигушку, и все. Ну да. Да, конечно. День рождения. Нос чешется. Выпьем сегодня, да? Да? Как мужик с мужиком, конечно. Как мужик с мужиком, да? Пухнем же чуть-чуть. Ну, конечно. Ну, вообще, вообще. Как играем еще? Ладушки, ладушки, где были у бабушки? Что ели кашку, что пили брашку? Кашка сладенька, бабушка добренька. Попили, поели, на головку сели, ну, насрали, насрали много и улетели. Правильно? Да? Правильно? Ну да. Не секрет, ты прекрасна, как поле цветочки. Плыви, ты желанна, как солнце весной. Несравненны твои губки, глазки и щечки. Ты всегда оставайся такой. Поздравить с днем рождения, поднимем настроение. Как славно, что сегодня ты родилась на свет. Большого счастья, радости, любви, удачи, всякой благости. Для миленькой такой красавицы огромный такой привет. Огромный привет. Шикарный вечер, время встреч. На позитиве пацаны. Звенят бокалы, гасят свеч. Пусть будут за твои мечты. С днем рождения, братуха. Ни пира тебе, ни пуха. С днем рождения, родной. Поздравляю. Да какая разница, в кадре будет это вставлю в следующем. Ну подожди, что ты это, подожди. Вот это и запишем. Мне подожди, что-то ты что-то подожди. Не будет говорить это, так я не могу. Друзья, получилось, чтобы было лучше, чем мы. А танцы что, не сбудь? Лучше, чем нет. Мы, правильно. Да, обязательно. Ощетинились! Молодцы, ура, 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 ура. Медленно минуты уплывают вдаль. Встречи с ними ты уже не жди. И хотя нам прошлого немного жаль, лучшие, конечно, впереди. Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшие верится. Катится, катится голубой вагон. Может, мы обидели кого-то зря, календарь закроет этот лист. К новым приключениям спешим, друзья. Эй, прибавь-ка ходу, машинист. Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Голубой вагон бежит, качается, скорый поезд набирает ход. Но зачем же этот день кончается? Пусть бы он тянулся целый год. Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Чопа, Лёв,
Ален! Степан! Да. Да, мама любит тебя, да. Ты же мужчина. Мужчина же у меня, да? А мужики что, не плачут? Нет. Конечно. Скажи что-нибудь. Спортсмена не буду ждать, он же думал, у него выбора уже нет. Когда уже придется. Уже все. Мы за него уже все решили. Что спортсменом будет? Мало ли, может, он там что, танцы ему нравятся. Танцы, может, пойдем. Да, на бальное, может, пойдем. Ну, а что сказать? Конечно, пить за Степу. То есть пить нельзя за здоровье? Потому что нельзя здоровье пить. Чтобы рост... Мы пили тут, это... Ну, вообще нельзя здоровье пить. Мы что, раньше не говорили? Вообще нельзя здоровье пить. Чтобы рост, конечно, не болел. В больницу по типу, чтобы не ложили больше. А, скоро зубки будут у нас. Вот это ночи пойдут. Ну, конечно, чтобы здоровым был. За здоровье пить нельзя, но надо. Да тут что-то тихо мы как-то так. Чтобы его не напугать. Ладно. Степушка, лапушка, ты уже головку держишь. Маму, деда, бабу, няню узнаешь. Реже днем уже ты дремлешь. Мир все больше познаешь. Можешь ты уже смеяться, можешь требовать, кричать. Искренне так удивляться и разглядывать, молчать. Ведь 3 месяца не шутка, это возраст ого-го. Пусть взросление минутка будет радостнее всего. Пусть здоровьем пышут щечки, звонкий смех не тихнет пусть. Шаловливые пусть ручки все изучат наизусть. Слышишь? Ура! Он улыбался мне даже. Там видно на камере. Ну как улыбался, нет? Стёпушка, ну улыбнись. Ну вот это, вот это, смотри, как улыбается. Вот он мою лобочку. Ну еще раз. Ну у тебя. А у кого-то завтра учёба? Ну да. Да, Миша, день рождения, нос чешется. Выпьем сегодня, да? Да? Как мужик с мужиком, конечно. Как мужик с мужиком, да? Пухнем же чуть-чуть? Ну, конечно.